Всем привет, ребятушки! Да, вот здесь такая коллекция бокалов у нас, вот. А вот это мне подарила недавно наша подруга Танюшка. Танюшка, привет! Она знает, что я люблю подсолнухи, и моя коллекция подсолнушков пополнилась. Ребятушки, а у меня тут уже взбивается сахар, яйцо, это творог. Сейчас мы будем печь сырники. Кто не любит сырники? Все любят сырники. Яйцо, творог, сахар, соль немножко и немножко муки. Так, месим дальше. Так, процесс идет. Тут уже готовы сырнички. Такие ароматы, ребятушки. Ребятушки, я все испекла. Это просто бомба. Так, что у нас не хватает? А ну-ка. Сахарной пудры. О, супер! Все, приятного аппетита.